Всем привет, с вами Никита. Ой, кофе. И сегодня мы будем делать, как сделать ПВХ. Для камина. Что называется сокращение ПВХ? Вот ПВХ. Будем клеить. А вот это будем потом клеить. Вот. Ярко. А с той стороны не подметала, да? Нет. Никита, ну-ка, совок принеси. С той стороны подмести. Это сложно, но я не знаю. Это у нас доделывание уже. Мы сейчас делаем этот. Надо для этого мы брали. Где-то надо 3 куска фанеры. Потому что там надо делать. Еще надо деревяшки. Ну это все как выдумать. Можно посмотреть в YouTube для других. Делаю вот это. На. Макс, скажи, мне уже не ходи, ну зачем? А сколько нам понравилось кусков фанеры? 3 куска? Фанеры. Фанера. Фанера, да? Фанера. Я знаю, что фанера. Правильно говорится. 3? Он правильно сказал. Еще деревяшка, сколько вот этих деревянных. 3. Вот эти, ну их очень много вот приходилось. Вон туда глубоко. Вон глубоко туда. О, как раз вообще там. О, здесь глубоко. Здесь глубоко. Да. Ай. Так нам еще это надо оборудовать, чтобы это вот не было всяких занос. Как всегда. Занос, чтобы не было. Зачем, если он обошьет? Ай. Надо вот здесь сделать ему. А вот это для чего мы сделали? Вот здесь. Нету ничего. Вот здесь для чего нет? Ни почему. Вот здесь. Вот ему непонятно, объясняй. Мы не доделали еще. Ну давай доделывать. Ну возьми, доделай. Так давай мерить. Ну так возьми, померяй. Я. Что говоришь? Где рулетка, скажи мне? Возьми, найди. Мне, Дима, не нравится, что ты выделил. Тихо. Нас мусора. Даже если ты сам будешь, ты не хочешь. Никита, ну-ка иди сюда. Взял веник. А ну-ка поподметал тут все у кошки, выставил. Налил воды. Есть вода? Есть вода. Значит, все выставил и подмел у нее там. Угу. Где ты, Жуха? Привет, Жуха. Привет. Привет. Покажи свои глазки. Покажи глазки свои. Покажи свои глазки. Ай, косёка. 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 Я тебе... Ай. А вот так приятно.
Ай-яй-яй. Покажись. Покажись. Красавица. Покажись. Покажись, я тебе сказал. Во. Ай.